Слов угодниче и преславный целебниче, великомученичи Пантелеимоне, душею на небеси престолу Божию предстояй, и трипостасные Его славы наслаждайся, телом же и ликом святым на земли, в божественных храмах почивай, и данную ти свыше благодатью, различные чудеса источай, призри милостивным твоим оком на предстоящие люди, честней твои иконе умильно молящихся и просящих от тебе целебные помощи и заступления. Простри ко Господу Богу нашему теплые твои молитвы и спроси душам нашим оставление согрешений, всего мы за беззаконие наше, не смеющие возвести о часа наша к высоте небесней, ниже вознести глаз молебный, Его в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатая милостивого, ко владыце и молитвенника заны грешные призываем, яко Ты приял еси благодать от Него, недуги отгонять и страсти исцелять, и Тебе упопросим, не презри нас недостойных, молящихся Тебе и Твоя помощи требующих. Буди нам в печалях утешитель, в недузе лютых страждущим врач, на паству им скорый покровитель, очи всем недугующим прозрения датель, сущим и младенцем скорби готовивший предстатель и исцелитель, исходатайствуй всем вся, я же ко спасению полезная, яко да твоими ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих, источника и дароподателя Бога, единого в Троице святи и славимого, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.